Похоже, это и он. А сколько рядом солдат? 1, 2, 3. Правда, они не следят за тем, что происходит. Это будет просто. Ассасин? Неужели Саладин положил глаз на наш бедный Кипр? Ассасины не связаны с сарацинами. У нас свои дела. Как бы то ни было, все уже знают о том, что ты здесь, ибо их назначил награду за твою голову. И за голову твоей спутницы. С каждым днем я становлюсь все дороже. Забавные последние слова, Иона. Ты помог мне. Если наемники ищут меня и Марию, нам обоим грозит опасность. Обновлен журнал памяти. Думаешь, за ним кто-то гонится? На нас напали пираты. Все произошло так внезапно. Мария, похоже, за наши головы назначена награда. Награда? Будь проклят этот Бушар. Должно быть, он считает, что я твоя помощница.
Некий бык отправил своих людей искать нас. Бык? У этого фанатика теперь есть свой приход? Он твой друг? Едва ли. Этого великана зовут Молох, он хвостун и святоша. Где в этом квартале убежище повстанцев? Я знаю, где оно, но никогда там не был. Я же просто солдат. Нельзя, чтобы меня видели с Марией, так что вести ее придется тебе. Встретимся в убежище повстанцев. Я знаю кружной путь. Получится дольше, но безопаснее. Кто это там бегает? Зачем ему это понадобилось? Говорят, нашли тело бедняги Ионы. Какая потеря. Ты знал его лучше, чем я. Уверен, он понимал, что двойная игра — это большой риск. Да, но, к сожалению, Иона был уважаемым человеком, и известия о его смерти вызвали беспорядки у старой церкви. Народ жаждет крови, и, возможно, бык укажет на тебя как на убийцу. Ты можешь лишиться поддержки повстанцев. Беспорядки из-за гибели одного человека? Бык – жестокий хозяин, и в отличие от тамплиеров, он верит в то, что проповедует. Он ненавидит нашу веру и даже отнял у нас несколько древних свитков, заявив, что они языческие и богохульные. Но ведь он был предателем, неужели повстанцы не знают об этом? Боюсь, что знают не все. Повстанцы сильно разобщены. Ну, у тебя будет случай убедить их. Кое-кто из них уже идет сюда. Ты пригласил сюда людей? А им можно доверять? Я уже не знаю, кому можно доверять, но рискнуть стоит. Я должен успокоить народ. Что же касается нашего уговора, то я помогу тебе подобраться к Бушару. Сделка есть сделка, да? Обновлен журнал памяти.
Мне не стоило убивать Иону. Я не стану выполнять задание Варнавы, пока не узнаю о нем больше. Но сейчас мне нужно подавить бунт, пока бык не перешел к решительным действиям. Что здесь происходит? В городе хаос. Народ бунтует. Люди взволнованы смертью горожанина по имени Иона. Ты знал его? Это был хороший человек. Мой отец был знаком с ним. Как он умер? Как герой. Слушай, Маркус, дело осложнилось. Прежде чем искать Бушара, мне нужно найти и устранить быка. Похоже, тебе нравится сеять хаос, Альтаир. Бык — жестокий тиран. Вряд ли кто-то будет жалеть о нем. Но ты не можешь просто прилететь в Кантару, ужалить его и незаметно скрыться. Он окружил себя преданными сторонниками. Кантара? Это на востоке? Да, это самое охраняемое... Неважно. Сам увидишь. Обновлен журнал памяти.